На сегодняшний день значительно увеличилось количество детей и подростков с такими заболеваниями, как близорукость, дальнозоркость, эстигматизм, спазм аккомодации, амблиопия и другими заболеваниями. Для профилактики и лечения этих заболеваний применяют аппаратное лечение, при котором используется комплекс терапевтического оборудования. Курс лечения составляется для каждого пациента индивидуально, с учетом особенностей конкретного заболевания. Рассчитан он на 10 дней. Каждый ребенок проходит 5-7 аппаратов за один день, что по времени занимает около 30-40 минут. Аппаратное лечение может включать вакуумный массаж, магнитотерапию, прибор в ручеек, макулостимулятор и амблиопанораму, различные компьютерные игры, амблиокор. Аппаратное лечение позволит укрепить и значительно улучшить зрение у детей и подростков без хирургического вмешательства.